Что может быть лучшим на пятый день новогодних каникул, после сытных застолий, шумных компаний? Конечно, веселая прогулка по зимнему лесу. Такая возможность предоставилась всем, кто, несмотря на послепраздничную усталость, пришел еще раз встретиться с Дедом Морозом и его друзьями. Встреча состоялась у новогодней елки в лесном парке. А помогли ее организовать сотрудники культурного центра «Досуг», которые и в праздничные дни заботились о том, чтобы разнообразить досуг горожан, особенно маленьких. Накануне праздника во всех образовательных учреждениях прошли новогодние елки с хороводами, подарками от Деда Мороза. Но, как поется в любимой новогодней песенке, в лесу родилась елочка, в лесу она росла. Поэтому встречи со сказочными героями под заснеженной елкой все равно были рады все. Какие-то, ребят, к нам хулиганы сегодня пожаловали. Что-то не очень они похожи на Бабу-Ягу. Похожи на Бабу-Ягу разве? Похоже? А это и правда кот Матвей? Ну, коль вы пришли, прошу не мешать. Свой праздник мы будем сейчас продолжать. Не нужны нам ваши советы. И вообще мы не любим ни зиму, ни холод. Да, мы без вас проведем все праздники. И все же главный герой новогоднего праздника – Дед Мороз. И он тоже не заставил себя ждать. Вместе со Снегурочкой вдруг появился из глубины заснеженного леса. На радость и взрослым, и детям. Я, друзья, всегда в полетах. То в космических высотах, то у полюсов далеких, над горами высокими. Все, над чем я пролетаю, ледяной рукой хватаю. Ну а к вам пришел не злой, очень добрый и простой. Сказочные герои пожелали собравшимся в новогоднем хороводе, а здесь были не только дети, но и их родители, достатка в доме, благополучия в семьях, крепкого здоровья. Пока одна часть детей зарабатывала подарки у Деда Мороза собственным творчеством, другая переключилась на любимый зимний аттракцион детей и взрослых – катание в санях, запряженных в ту самую лошадку махноногую, которая, как известно, и торопится, и бежит.